Первый постулат говорит о том, что нынешнее человечество пребывает в состоянии кардинальных изменений или в периоде времени перемен. Для многих из учащихся это утверждение не требует доказательств, но все же откуда растут ноги у этого постулата? Первый постулат, как должно быть понятно нашим учащимся, он непосредственно связан с активностью именно первого луча воли и могущества. Именно этот луч воли и могущества непосредственно влияет на тот параметр, существования всего нынешнего человечества, который называется как время. И здесь нам необходимо будет все же заставить, попросить или убедить наших учащихся выйти за пределы существования их трехмерности, в которой они обычно пребывают, и выйти в реалии существования их духа, дживы, откуда бы они смогли бы уже правильно относиться и понимать именно эту самую категорию время как таковое. Мы много раз нашим учащимся повторяли о том, что время является пятым человеческим чувством, тем самым чувством, которое развивается в человечестве в пятую арийскую расу. Как вы понимаете, в четвертой атлантической эпохе, и когда развивалась атлантическая раса, акцент внимания на развитии человечества ставился на вкусе, на четвертом чувстве. Вот откуда легенда, или миф, который вошел в библейские писания и касающийся того, как Ева дала возможность попробовать Адаму яблоко, попробовать вкусить яблоко, и как это вкушение и привело к раздору, собственно, между самими первыми проявленными людьми и Богом, Творцом. Ну и, конечно же, между самой Евой и самим Адамом. То есть мы говорим о вкусе, о четвертом чувстве, которое непосредственно развивалось у человечества в четвертую эпоху, четвертую атлантическую расу. Теперь мы находимся в пятой арийской эпохе, и здесь основой для развития человека как общей концепции, вмещаемой в себе души человеческое сознание, является понимание того, что собою представляет время. Время – это есть пятое чувство человека. Чувство, которое основано на существовании ритмов жизни всего, что мы здесь видим в ближайшем нашем окружении, и ритмов существования всего космоса. Если мы обратим внимание, а это мы должны сделать, на тексты тайной доктрины, записанные Еленой Петровной Блаватской, то мы там найдем огромное количество указаний на то, что сама наша Земля, сама наша Солнечная система, да и сам весь космос развивается по определенным принципам, по принципам цикличности, по принципам периодичности. Все происходит друг за другом, но повторяет опять само себя же. То же самое, как и время проявляет себя на циферблате в виде движения стрелок. То есть мы говорим о том, что время для нынешнего человечества понятие является циклическим, и вот это вот понятие цикличности, которое внедрено пока что в ум каждого из личностей, на самом деле имеет особый смысл. Эта цикличность меняет саму себя, оно переходит, это самое циклическое состояние, из одного уровня в другой уровень, из одного состояния проявления своей же цикличности в другое свое состояние. О чем, собственно, и было написано Еленой Петровной Блаватской в текстах тайной доктрины, когда она рассказывала нам о глобусах, о схемах и вообще о системах
проявление здесь, в нашей Солнечной системе жизни, для того, чтобы уже учащиеся, которые внедрялись своим умом в понимание самих текстов тайной доктрины, понимали еще раз и еще раз понимали, что все, что происходит на нашей планете, происходит на основании определенного рода циклов, и эти циклы меняются в зависимости от того, где они себя проявляют, на каком уровне, на каком глобусе, на какой схеме, в какой системе и так далее. То есть мы говорим о том, что непосредственно та цикличность временная, которая на сегодняшний день всем известна людям, она начинает преобразовываться на другой тип цикличности. И именно переход из одного вида цикличности в другой вид цикличности, из одного вида понимания ритмики жизненного проявления всего, что окружает человека, и самого человека в этом же окружении, и требуется это самое время перемен, время, когда меняется ритмика, меняется цикличность существования всего, что здесь проявлено на нашей планете. Как я поняла, без знания и понимания основных положений тайной доктрины этот постулат был бы просто теорией, то есть богом ариев, некой неодушевленной мыслью. Но тайная доктрина утверждает о цикличности всей эволюции. И то, что мы как раз находимся в самом конце одного из таких циклов и в начале другого, доказательство этому в самом существовании тайной доктрины. Верно? То есть мы говорим о том, что мы вошли именно в этот самый переходный момент, когда особые ритмы жизни человечества начинают меняться и становиться уже другими ритмами, новыми ритмами, которые пока что еще людям неизвестны. Но то, что непосредственно эти ритмы меняются, и что у нас меняется и само отношение у всех людей ко времени, это уже есть истина. И вот эта истина может быть понята только лишь теми, кто действительно сможет вынести свой ум за пределы трехмерной реальности, в которой обычно пребывает всякая личность, выйти на уровень, опять же, своего высшего я и опять же сверху взглянуть на все то, что происходит на нашей планете, и понять, что да, действительно, мы вошли в некий период, который связан с другим отношением человека к ритмике его жизни. Начнем, конечно же, с первого, что уже заметили ученые и является глобальным потеплением, а это глобальное потепление приносит совершенно иного типа погоду и иного типа атмосферных влияний на жизнь человека, которые определенным образом меняют его ритмику, меняют его обычный, усвоенный этими же людьми цикл жизни. Давайте посмотрим, что там творится в Соединенных Штатах Америки, в Южном Техасе, где всегда было солнечно да тепло. Там выпал снег, там ударили морозы, там нарушилась вся инфраструктура, и там люди оказались совершенно в неблагоприятных для них условиях жизни. Поменялся ритм их жизни. И то же самое происходит во всех, без исключения, странах мира, которые на сегодняшний момент, мы можем заметить, подвергаются воздействию стихий, которые разрушают и ломают привычный устой человеческого существования. Временной устой. Давайте посмотрим, что сделала пандемия. Конечно же, неразвитый человеческий взгляд скажет, да, появились болезни, да, человек стал бояться, что вот он заразится атипичной пневмонией и умрет от удушья. Это поверхность. На самом деле нужно глянуть глубже и понять, что в действительности с этой самой пандемией, с
карантином, с локдауном, который был принят во всех, без исключения, странах мира, сменилась цикличность существования все тех же людей в этих же самых странах. И поэтому мы, если обращаем внимание на время, то мы в первую очередь обращаем внимание на то, что у человека уже должно смениться понимание этого самого времени. Не так, как он раньше к нему относился, как к определенной константе, которая давала возможность ему ритмично существовать в сутках, в неделе и в месяце. Теперь это время стало другим. И теперь это время качественно поменяло жизнь всех без исключения людей, живущих на нашей планете. То есть первый постулат, он относителен. Для вызревших он естественно, для неправильно созревших это просто одна из множества теорий современности, в которых можно потеряться. А правильно ли я поняла? Конечно, сама тайная доктрина, которая была выдана Еленой Петровной Блаватской, является ничем иным, как обычным предупреждением, которое вышло за 130 лет, чуть больше настоящего времени, и предупреждением, которое было дадено человеку, что и человечеству, о том, что оно вступает в совершенно новый этап своего проявления, своего существования, своего развития, своей эволюции. И отсюда, понятное дело, что все люди, которые не знакомы, они не знакомы с теми знаниями, которые были переданы через тайную доктрину, все они без исключения не могут и не сумеют в себе принять именно вот этот самый тезис, касающийся времени перемен. А этот тезис должен быть принят как постулат, как то, что действительно на самом деле уже наступило. И те люди, которые недопонимают или никак не могут осмыслить вот смены этого самого времени и перехода в некое, да, другое, хаотическое, некое такое разрушающее их ум состояние временное, вот эти люди недопонимают, где они находятся и почему они существуют именно в это и это время. Потому что эти люди не понимают, что собой представляет это их пятое чувство времени, арийское чувство. Соответственно, эти люди не смогли развить в себе именно ощущение этого самого ритма, который в нем проявлен в каждом человеке. И этот ритм только лишь изображается на самих часах, которые носят люди, но на самом деле этот ритм объективен, и он с этими часами никак не связан. И если снять эти часы и дать возможность человеку войти, собственно, в само ритмическое существование всех потоков энергии, которые сегодня проявляются в нашей реальности, и если человек сможет войти в эту ритмику, то можно сказать, что это уже арийский человек, то есть тот человек, в котором уже душа смогла осмыслить, ощутить, начинать воспринимать ритмику времени, в ритмику циклов, всех тех циклов, которые окружают и вмещают в себя развитие каждого человека. Другими словами, первый постулат – это некая лакмусовая бумажка на зрелость духа или того, что именовалось как божественная душа, эго с большой буквы или джива, но на самом деле он и есть тот самый дух, который начинает стучать в голову, что мир стоит перед чем-то новым. И если мы говорим непосредственно о развитии самого человека, как того, у которого уже есть сознание, именно он является тем носителем сознательности, которая отличает его от других
бессознательных элементов общества. Так вот, именно этот человек, понимающий, что да, действительно наступило время перемен, говорит это о том, что у этого человека есть душа, поскольку он уже связан с духом, с проявлением своей собственной дживы, которая дает ему понимание, что да, действительно он вошел в период времени перемен. Иначе никак. Иначе этот человек, который сегодня проявлен, не может пока что считаться человеком до тех пор, пока он не осмыслил суть истины постулата, касающийся времени перемен. А этот постулат сможет быть принят только лишь теми, у кого действительно есть проявление высшего Я, есть проявление присутствия в нем же ангела, активности божественных манасапутр, активности эго, с заглавной буквы. То есть в все той сущности, которая действительно определяет уже сознательное существование каждого человека. Если каждый из людей, да, мы не говорим о человеке, мы говорим о людях, которые относятся к нынешнему времени, как к тому, что не имеет отношения к периоду перемен, а просто является ничем иным, как неудобством их существования, и то время, в котором они пребывают, считается для них опять же временем, временным, и они надеются вернуться обратно в старую ритмику своего существования, как было это до пандемии, как было это до глобального потепления, то, конечно же, для таких людей, мы же понимаем, будущее закрыто, ибо откроется это будущее для тех и только тех, кто начнет относиться ко времени, а непосредственно к тому, что он уже начинает понимать ритмику и цикличность своего сначала существования, а потом и всего того, что его окружает, и эта ритмика и цикличность для арийской эпохи и ее понимание, ее осознание является целью этой самой эпохи и целью развития непосредственно каждого арийского человека. Пятое чувство, чувство времени, чувство ритма, чувство понимания цикличности всего того, что человека окружает. Если у людей нет духа, который проникает в них, а духа всегда не будет у тех, у кого нет души, ибо дух может проявиться только лишь при наличии этой самой души. Мы говорим о духе, который исходит из уровней божественности, а не том духе, который себя проявляет через субстанциальность. Он тоже себя проявляет оттуда же. И там в субстанциальности свои ритмы, которые не связаны с этими ритмами, которые здесь находятся на нашей планете, в этой нашей реальности. Так вот, если у этих людей нет связи с внешним, да, духом, именно с дживой, то эти люди лишены права на свое будущее. И, конечно же, вывод из этого постулата должен быть осознан и всеми теми представителями элиты, да, которые управляют каждой своей нацией, каждой своей народностью, да, каждый своим государством. А суть заключается в том, что для каждого качества проявления всегда есть свой собственный ритм, своя собственная цикличность. И это связана цикличность с активностью того или иного луча из всех семи. И если мы опять же вернемся к трудам Алисы Н. Белли, где она записывала учение тибетца, и откроем книгу, которая называется как «Судьба наций», то мы поймем, что каждое государство, каждая нация, каждая народность, проявленная здесь на нашей планете, она имеет отношение и связь с активностью либо того, либо другого луча.
И для каждой, соответственно, расы и каждой нации, и для каждой народности есть сугубо свое особое восприятие тех ритмов и циклов, которые для этой, опять же, расы и нации близки. А что мы сегодня видим? Мы видим, как гегемония или гегемония Соединенных Штатов Америки, которые абсолютно уверены, что их время, их понимание цикличности и ритмики является базовым, и они начинают вкладывать это понимание в существование всех других народов и приводит к тому великому диссонансу всего развития человечества. А сегодня должна быть принята совершенно иная концепция. Каждая народность, каждая нация, каждое государство, которое впитывает в себя эти народности и нации, они должны развиваться по своим собственным циклам, по своей собственной периодичности, по своему собственному времени, которое и даст возможность уже всему человечеству, объединившись вместе, на основе, опять же, активности их лучевой проявленности, создать цельное, единое человечество, которое придет уже к завтрашнему дню или войдет в будущее, или то, что мы называем как новая реальность. Вот почему первый постулат связан со временем, потому что время для пятой арийской расы — это основное чувство, которое должно быть развито у человека. Если это чувство не развито, то человек не понимает, что он находится в периоде времени перемен, значит, этот человек не является человеком, а является тем элементом, который не имеет будущего уже в развитии всей нашей этой реальности и всего планетарного мира, которая к этому будущему как раз и стремится.